И всем привет, с вами Влад и Вадим. Вот Вадим. И сегодня мы ловим на пауки. И мы уже поймали улов. Сейчас мы этого просто не засняли. Здесь просто людей много ходило, рыбаков. И мы не смогли снимать и ловили. И у нас уже есть улов. И сейчас мы до сих пор ловим на пауки, на донце. Мы долго не вылаживали наши видео, так как у нас ничего мы не ловили. А смысл ловить видео, если вы говорите, ничего не ловим. Вот, а вот мы решили заснять, раков. Как мы наловили раков. Мы ловим просто пауком раков. Сейчас раки идут на паук. Долго не вылаживали видео, потому что ничего не ловилось. Сейчас будем поднимать, проверять пауки. О, рак. Вот, еще одного рака поймал. Вот рак. На паук. Вот такого еще одного рака поймал. Вот. Такой не сильно большой. Мы сегодня ловили покрупнее. Да. Ну, улов уже хороший. Есть. Так что у нас уже улов пошел. Еще пойдем проверять кубушу. Да, еще сегодня пойдем кубушу проверять. Но это уже будет в следующем видео. Называют его вентиль. Вентиль его называют. Поставили, где беленькая в Донец подает. Да. Будем смотреть. Прикормку положили. Хлеб с чесноком. Поставили на рака. Вчера тоже ловили, тоже рак упал. Нет, если сюда. Тут мы уже ловили, ну, без меня только Влад ловил. Да. Ничего, не поймали на той стороне. Щуку тогда поймали, да? Да. Ну вот, блин, течение не несу. Кого? Ну, сильное течение. Может, так и не поставить. Ближе сюда, да. Давай я перекину. О, все. Нормально? Ну все, ждем следующего рака. Плохо, что оператора нету. Да, вообще неудобно снимать. Пришлось сделать такой самодельный штатив из палок. Снимаю, вон. Затопило все, разлилось. Да, все затопило, Донец поднялся хорошо. Вот. Мы вот тут стояли. Да. Вон затоплено, вон. Там все затоплено, пошли покажем. А У нас долго не выходили видео. Потому что вы все пишете, почему ничего не ловится, почему это ничего не ловится, не ловите, просто так ходите. Ну, мы решили пока не снимать, пока ничего не ловится. Ну да, вот, мы пришли, вот. Сегодня начало ловиться. Хоть, правда, не рыба, но зато раки, уже хоть что-то. Угу. У нас сегодня такая рыбалка на раков прям. Да, хотели вот там под камышом покидать, смотрим, а там уже да. Все. Еще кубушу сегодня будем проверять. Но это уже будет в следующем видео, мы вам покажем, что у нас там в кубуше да. нашей. Ну, продолжим, когда будем проверять пауки. Да. И сейчас... Мы будем проверять пауки. Определение уже прошло. Сейчас поставим на штатив. Наш любименький. Давай проверим. Не попал. Ну, пока что ничего. Хотя, ничего.
Пока нету раков. Надо подальше. Может, прям так. Только, может, под берегом что-то и будет. Надеемся. Может, рак какой-то еще поймается. Только что тут были рыбаки. Да. Снастей все пообрывали. Ничего не поймали. Были два рыбака. Ну, точнее, один рыбак и его жена. Они тут рыбачили на блесну. Снастей тут много пообрывали. Вообще. Очень много. Там коряк. Мы тут с них так ржали с них, блин. Что не пообрывали, столько снастей. Там вот эти вот блесенки за 100 гривен, это вообще дорогие, как для нас. Да не, они там резинки пообрывали. Ну, резинки все равно они какие-то дорогие. Да, гривен 20 стоит. Да, такая одна. Одна. Да. Так пора срать ее сразу при закиде, блин. Тут столько корях, они, блин, закидывают. Не, гривен на 400 сегодня просрали. Да, Не повезло. не повезло. Ну, мы, наверное, продолжим, когда будем когда будем вытягивать уже. Тогда и продолжим, покажем, что мы еще поймали. Да. Может, это Вот, будем проверять. сейчас будем уже проверять. О, рак. Я еще одного рака поймал. Вот такого рачка. Сейчас покажу. Зацепился, зараза. Чуть не ущипнул. Вот такого еще рака поймал. Мы Вот такой небольшой тоже. нашли вон сетку заброшенную и кинули ее тоже. И Да. рака. И у нас рак упал. У нас только что с той сетки рак упал. Такой прикольненький, маленький. Сегодня у нас как рыбалка на раков. Ловля раков сегодня у нас. Давай, сюда. Уже 8 штук. Ух ты, зараза. Да все, дай. Вот уже 8 штук раков поймали. Вот недалеко от бережка закидываем и будем раков. Мы думали, будем ловить рыбу, рыба не ловится, а ловим раков. Вот так. Вот так вот у нас Давай дела. сейчас попробуем. Это рыбалка, есть такое дело, даже раков ловят. Давай минуту. Попробуем подождать, и видишь, кинем. Да, может. Сейчас подождем, может быть, еще одного рака поймаем. А вы подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, смотрите наши видео. Мы можем их выпускать долго, просто
связано это с этим уловом, с самой рыбалкой. Ловится, не ловится. Ну что-то идут просмотры, а подписчики что-то не... Да. Так что подписывайтесь на нас, на наш канал. Ну что-то на той стороне мужик тащит. Да, на той стороне после что-то мужик тащит. Что, он просто за корягу зацепился. Не знаю, может. Здесь много коряк, здесь много людей цепляется. Тут посередине какое-то бревно лежит. Там, наверное, уже столько на ней снастей на этом бревне. Сегодня тут оторвались на стиль 10. Да. Это было видно. Ну какой? О, рак! Ого! У него... Вот, мы тупо... Просто возле берега. Возле Прям на берега. видео, просто. Просто возле берега нашли еще одного рака. Просто возле берега. Ползал. Вот при вас на видео. Вот прям при вас, капец. Он такой здоровый вообще. Как раз эти берега крупнее. И потом ты его нашел. А ты Я того его крупного не поймал. Да. Он такой же, как тот, да? Да. Только черный. Ну, Они тут Давай по по берегу берегу сейчас пройдемся. пойдемся. Вот, он вылазит греться. Он прямо здесь. Вот такая у нас сегодня ловля на раков. Так что подписывайтесь обязательно. Будет много таких видео. Сейчас я камеру возьму, подойду. Да, возьми камеру. Походить нужно. Нихера, так еще такой здоровый. Так здоровый уже 9 штук. Ну-ка, пошли. Походим. Как он прям тут. Пошли по берегу походим. Погнали. Здоровый такой. Уже 9 штук раков наловили. Нам хотя бы штук 16 поймать. Да, ну капец, блин. Надо сейчас по берегу пройтись. Греться, походу, вылазит. Греться вылазит. Походить по берегу где-то поискать. Сейчас в ту еще сторону пройдемся. В этой ямке ничего нету, как ты думаешь? Владик, как ты думаешь, в этой ямке ничего нету? Ого, стреляют чегром. Блин, походу дождь хороший пойдет. Я тоже пока не наблюдаю. Вообще, прям под берег вылез. Да, Ладно, прям под там берег. течение, пошли в ту сторону. Прям под самый берег. Сейчас мы покажем, что мы нашли. Сетку. Кирпич к ней привязали и палку. И закинули. Рак вообще крупный. Вообще такой не мелкий, вообще там 2 крупняка мы сегодня поймали. Да, по одному. Смотрите. Вот. Прям под самый бережочек. Как он видит? Ну-ка, вытащи. Чего он видит? Вытащи. Снасть великолепная. Ничего. Блин,